Ребята, сегодня 23 сентября, суббота. У нас плюс 25 с утра. Очень редкое явление. И мы решили съездить на наш остров Ягры. Сегодня я приглашаю вас посетить остров Ягры, который является частью Северодвинска. Я покажу вам воинский мемориал и наш Северодвинский пляж. Новый мост на Ягры. Теперь здесь разделили встречный поток вот таким ограждением и сделали второй мост. Сейчас мы едем через лес острова Ягры. Сначала заедем в мемориал. Я благодарю вас за все ваши комментарии и спасибо за то, что вы долгие годы с нами. Новым нашим зрителям мы тоже очень рады. Кстати, у нас есть группа ВКонтакте, канал в Телеграм и сайт, посвященный нашей жизни. На нем вы сможете найти видео с этого и других наших каналов. А еще у нас есть канал в Дзен. Подписывайтесь на него и на группу ВКонтакте. Если YouTube запретят к просмотру, то вы всегда сможете нас найти на других площадках. Ссылки на все наши группы и каналы есть под каждым видео в описании. Хочу сказать, что сегодня на море был очень сильный ветер и, возможно, будут некоторые искажения по звуку, так как работала система шумоподавления при съемке, поэтому что-то я допишу уже дома, пока буду монтировать видео. Итак. Ягры – остров в районе летнего берега Белого моря, в устье реки Северная Двина. На острове расположен жилой район Северодвинска и судоремонтное предприятие «Звездочка». Светлая память настоящим защитникам нашей Родины. Ягры – выдающаяся в море и заливаемая во время прилива часть берега. Слово из Онежского уезда. Вот такой он наш мемориал, Северодвинский. Находится он на острове Ягры. Посвящен павшим защитникам нашей Родины. Эти ребята тоже погибли ради нашей страны. Вечная память. Крейсер «Курск» строили в Северодвинске. И много людей из экипажа тоже были из Северодвинска.
это братская могила. Это были полярники с ледокольного парохода «Седов». Была экспедиция китобойная в северных районах, и они трагически погибли 28 марта 1946 года. Здесь тоже им мемориал. Они здесь похоронены, в этой братской могиле. Покоятся здесь и смотрят на море. Северодвинск у большинства наверняка ассоциируется с флотом, со строительством кораблей, но есть здесь места, в которых природы гораздо больше, чем промышленности. Находятся они на берегу Белого моря. Остров Ягры, который является одним из городских районов, излюбленное место отдыха не только северодвинцев, но и архангелогородцев, поскольку города разделяют менее 50 километров. Совершенно понятно, почему многие приезжают сюда. Тут шикарные песчаные пляжи, с которых открывается не менее отличный вид на море. Дюны, чайки, плеск волны, сосен шум. Берег милый старику и малышу, где сплету себе ромашковый венок, и для сердца подберу я ритм строк. У кромки моря непременно сидят на зойке рыбаки и зовут с утра на смену заводские нас гудки. Город белый и умелый, детям рад. Он колясками и красками богат. То две радуги в полнеба, то туман, то рассветами раскрашены дома. На воздух моря вместо хлеба город детства не забыть. Посмотри на наше небо, будешь этот мир любить. Год за годом, вот уж 7 десятков лет, город мой любовью жителей согрет. Вышли жемчугом белые ковры зима, и оденет шубы сосны и дома. И зимний день за индивелой звенит поземкой на лету, а невесты в платьях белых из походов принцев ждут. Будут весны, станет взрослым младший сын, посидеют у отца его усы. Но как прежде сыновьями на парад он придет и приведет своих внучат. Державы гордости народа, щит России держат строй, и к любимым из похода возвращаются домой. Акварелью нежности я напишу портрет города, похожего на планете нет. Пусть грустна мелодия, несовершенен стих, мой Северодвинск, сентиментальность мне прости. Мой Северодвинск, сентиментальность мне прости.
период подготовительных работ по строительству Северодвинска были проведены геологические исследования, позволяющие предполагать, что остров Ягры был образован 1500–2000 лет назад за счет морских наносов, то есть имеет лайдовое происхождение. Очень тепло сегодня. Даже в футболке можно ходить. Необычно для сентября в Северодвинске. Именно здесь 24 августа 1553 года пришвартовался единственный уцелевший корабль экспедиции Хью Уиллоби – Эдуард Бонавентура, которым командовал английский капитан Ричард Ченслер, а вторым капитаном был Климент Адамс. Вот так. Еще города нашего не было, Северодвинска, а эта сосна уже здесь стояла. Англичане назвали остров Розовый. В воспоминаниях, опубликованных в книге «Английские путешественники в московском государстве» в XVI веке говорится: «Розовый остров в бухте Святого Николая полон алых и красных роз шиповника, фиалок и дикого розмарина. Этот остров имеет 7 или 8 миль в окружности, на нем хорошее пастбище, и он получил название Розового. Вблизи побережья можно ловить камбалу, навагу, корюшку, сига. Самая большая река на острове Ягры – Камбалица, самое большое озеро – Чаячи. Ныне на Яграх имеется сосновый бор, который является одним из любимых мест досуга жителей всего города». Здесь тоже есть выход к морю. Давайте сейчас туда пройдем. Какая великолепная сосна. Где-то около метра в диаметре. Наверное, она помнит еще начало 20 века. Про остров Ягры я уже снимал видео несколько лет назад. Ссылку на него я оставлю в описании под этим видео. Похоже, что начинается прилив. Похоже на Балтику, правда? Да, вода прибывает. Остров Ягры – прекрасное место для встречи с Белым морем, неспешной прогулки по кромке прилива или в сосновом бору, активных занятий спортом и медитативного созерцания северной природы. К этой полоске суши длиной примерно 8 и шириной чуть меньше 2 километров следует добавить уютный сосновый бор с дружелюбными белками, песчаные дюны, неповторимый запах прибрежного камыша и столетия истории русского севера. Именно здесь, неподалеку от Николо-Карельского монастыря, в 1553 году бросил якорь корабль Ричарда Ченслера, в связи с чем несколько лет спустя был основан Архангельск. К середине 20 века в Никольском устье Северной Двины начал расти крупнейший в России судостроительный комплекс. И почти одновременно с ним отделение ГУЛАГа Ягрин-Лаг. Прогулка по набережной современного района Северодвинска, острова Ягры – это прогулка сквозь эпохи, в ритме приливов и отливов, от памятного знака капитану Ченслеру до мемориала военных моряков, памятного знака экипажу подводной лодки «Курск» к рыбацкому поселку. Побережье острова Ягры является одним из самых популярных мест отдыха для жителей Северодвинска и Архангельска. Здесь теплое и неглубокое море, мелкий песочек, дюны и уникальный сосновый бор, выходящий прямо к морю. В
В теплую погоду тут бывает много купающихся. В остальное время люди бегают, катаются на велосипеде или просто прогуливаются вдоль моря, вдыхая соленый воздух. Несмотря на то, что Балтийское море отстоит от острова Ягры на 1000 километров южнее, природа здесь удивительным образом похожа на пейзажи Балтийского побережья Калининградской области. Белое море до 17 века называлось Студеное, Соловецкое, Северное, Спокойное. Это внутреннее море на севере европейской части России, относится к Северному Ледовитому океану. Также Белое море целиком относится к внутренним водам России. В скандинавской мифологии Белое море известно под названием Гандвик, также известно как залив Змей из-за изогнутой береговой линии. Упоминается в ряде исторических источников, таких как «Повесть временных лет», «Уставе князя Святослава Ольговича» от 1137 года и «Берестяных грамотах» XIII-XV веков, где фигурирует под названием «море». Однако существуют и альтернативные названия. В XIII веке в слове о погибели русской земли Белое море носит название «Дышучее море». Встречается также вариант «Море-океан», а в Столбовском мирном договоре оно называется «Северное море». Впервые название «Белое море» встречается на карте 1459 года итальянского картографа Фра Маура, хотя именно нанесено рядом с водоемом, который ассоциируется с Белым озером. В русских источниках название «Белое море» впервые появляется в 1582 году. Это же название с конца XVI века Белое море носит в иностранной картографии. В книге «Большому чертежу» 1627 года море называется «Великое море Белое». Белое море могло получить свое название по белесоватому цвету воды или из-за туманов, либо же это калька с более раннего дорусского названия. Море было известно новгородцам, по крайней мере, начиная с VI века. Море имело большое значение для торговой навигации, а окрестные леса были богаты пушным зверем. Поэтому эти места быстро развивались. Одним из самых ранних русских поселений вблизи побережья стали основаны в XIV веке Холмогоры на Северной Двине. Оттуда в 1492 году в Данию отправился торговый флот, груженный зерном и имеющий на борту послов Ивана III, обозначая появление первого русского международного морского порта. Первым иностранным кораблем, прибывшим в Белое море, был английский корабль «Эдуард Бонавентура» под командованием Ричарда Ченслера. Вместе с двумя другими кораблями под командованием Хью Уиллоби они искали северный путь в Индию. Экспедиция была снаряжена королем Эдуардом VI и группой из порядка 240 английских купцов и была уполномочена установить торговые связи. Корабли Уиллоби были разделены в море, и два из них вместе с главой экспедиции погибли при невыясненных обстоятельствах. Однако Бонавентуре удалось войти в Белое море и достичь Холмогор, откуда Ричард Ченслер едет в Москву к царю Ивану Грозному. Возвращаясь из России в 1554 году, Ченслер вез подробное описание Москвы и русского севера, которые были мало известны Европе, а также письмо царя с пожеланием установить с Англией торговые отношения. В Англии учреждается Московская компания, целью которой была торговля с Россией по Белому морю. Вслед за англичанами последовали и голландцы, и вскоре Холмогоры превратились в важный пункт торговли мехом и рыбой. В городе как иностранцами, так и русскими создавались лавки и торговые фактории. В порту была построена крепость, которая выдержала осаду польско-литовского войска в 1613 году. Увеличение грузооборота привело к перезагруженности порта, который стоял на реке, и, следовательно, имел ограничения по тоннажу и осадке судов. В результате в дельте Северной Двины в 1584 году возникает город Новые Холмогоры, позднее переименованный в Архангельск. До начала XVIII века через Белое море проходило большинство русских торговых маршрутов, однако это было не очень удобным, так как Белое море более полугода покрыто льдами. После обустройства Санкт-Петербурга поток товаров существенно сократился. Основные морские торговые пути переместились на Балтийское море. С 1920-х годов большинство перевозок были отвлечены с Белого моря в незамерзающий порт Мурманск, расположенный на берегу Баренцева моря.
дороги, полярные дали, северный ветер, суровый прибой. Люди России здесь флот возрождали, город построили, ставший судьбой. Пусть море пенится и волны плещутся, взрываясь брызгами и на корму. Идем мы к пристани, фарватер высветив, и в огоньках причал на берегу. Кружатся чайки, белые чайки, там за кормой неустанно кричат. В море мы вышли, пройдя испытания, славу российскому флоту воздав. Пусть море пенится и волны плещутся, взрываясь брызгами и на корму. Идем мы к пристани, фарватер высветив, и в огоньках причал на берегу. Как же нам мало отводится времени, вместе бываем от встреч до разлук. Край наш далекий, в России затерянный, северный наш заколдованный круг. Пусть море пенится и волны плещутся, взрываясь брызгами и на корму. Идем мы к пристани, фарватер высветив, и в огоньках причал на берегу. Северодвинск, как прекрасен наш город, улиц прямых и больших площадей. В буднях труда ты прекрасен и молод, будь с каждым годом еще красивей. Пусть море пенится и волны плещутся, взрываясь брызгами и на корму. Идем мы к пристани, фарватер высветив, и в огоньках причал на берегу. Пусть море пенится и волны плещутся, взрываясь брызгами и на корму. Идем мы к пристани, фарватер высветив, и в огоньках причал на берегу. Кончились дни и ночи, дым костра, восход, закат. Мчит нас ночной автобус в город северный назад. И за окном мелькая, с махом белого крыла, снова нас встречают паруса. Вернулись мы в Северодвинск, 5 парусов взметнулись ввысь, 5 парусов встречают нас, как у причала. Мотор автобусный поет, увы, окончен наш поход, но встреча с городом нас вовсе не печалит. Где бы пути, дороги не носили нас с тобой, мы вспоминаем город, море, чайки над водой. Знаем, что вернемся мы в конце пути сюда. Нас, как прежде, встретят паруса. Вернулись мы в Северодвинск, 5 парусов взметнулись ввысь, 5 парусов встречают нас, как у причала. Мотор автобусный поет, увы, окончен наш поход, но встреча с городом нас вовсе не печалит.
Много на свете разных и красивых городов. Кто-то в любви признаться ежечасно им готов. Но как восходит солнце по утрам на небесах, нас на въезде встретят паруса. Вернулись мы в Северодвинск, 5 парусов взметнулись ввысь. 5 парусов встречают нас, как у причала. Мотор автобусный поет, увы, окончен наш поход. Но встреча с городом нас вовсе не печалит. Вернулись мы в Северодвинск, 5 парусов взметнулись ввысь. 5 парусов встречают нас, как у причала. Мотор автобусный поет, увы, окончен наш поход. Но встреча с городом нас вовсе не печалит. Вот так мы с вами сегодня прогулялись. Надеюсь, что вам было интересно. До новых встреч, друзья. А на сегодня все. Надеюсь, вам понравилось. Всем добра.